Здравствуйте, в эфире «7 дней». В студии Тимур Бекмурзин. Смотрите сегодня в нашей программе. Может быть, что-то им достанется, какие-то суммы, но... Татфонбанк год спустя. Обсудим ситуацию с экспертами и пострадавшими вкладчиками. Шкаф-купе, который мы предлагаем под именем Вольфыч, большой, качественный. Предвыборная кампания. Чем удивляют кандидаты и как на это реагируют потенциальные избиратели? Узнаем. Если, не дай бог, что-то случится, конечно, все как муравьи начнут бегать. Рассадники криминала. Чем так опасны заброшенные здания в черте города? Эта информационная неделя была насыщена событиями как никогда. Причем все они из разряда топ-новостей. Тот случай, когда не знаешь, с чего начать. То ли с известного кремлевского доклада, опубликованного на этой неделе в США, который американцы готовили чуть ли не полгода, а в итоге опубликовали банальный список всех крупных чиновников и бизнесменов России. Позже эксперты пошутят. Перечень почетных врагов Америки был составлен на основе телефонного справочника Кремля и списка Forbes. Что, кстати, похоже на правду. Стоит отметить, что в этот странный список попали 5 татарстанцев, акционеры группы «Таиф» и глава Татнефти, с чем их уже поздравил президент Татарстана Рустам Минниханов. И пока журналисты упражнялись в остроумии, анализируя наспех подготовленный Госдепом кремлевский доклад, грянула другая информационная бомба. Спортивный арбитраж в Лозанне полностью оправдал 28 российских спортсменов, которых МОК ранее пожизненно отстранил от Олимпиад и лишил медалей, завоеванных в Сочи. Теперь встает вопрос, поедут ли эти, как сейчас доказано, чистые атлеты на Олимпиаду в Южную Корею. Международный олимпийский комитет почему-то упорствует, вернее, понятно почему, но тогда это уже политика, которая подрывает сам дух олимпийского движения, что особенно печально. Все эти глобальные проблемы из внешнего контура нас, безусловно, волнуют и затрагивают, но и без них в Татарстане есть о чем говорить. Целая волна отставок и назначений прокатилась по республике, плюс серия задержаний и коррупционных скандалов, в которых фигурируют высокопоставленные чиновники, дополнили информационную палитру этих 7 дней. Давайте вместе проанализируем, кто и почему ушел, а также узнаем подробности некоторых дел, которые обещают стать весьма громкими. В итоге какой общий долг? 1 миллион 128 тысяч. Выполнял укладку трубопровода, канализация, водопроводы. Ну, я как индивидуальное лицо работал. И общий долг у меня собрался 1 миллион 370 тысяч. В 2014 году поставлял железобетонные изделия, то есть конкретно кольца. Это был именно тот случай, когда обида и возмущение переполнили чашу терпения. И даже привычные для многих сельских тружеников боязнь, почтение перед властимущими куда-то испарились. Впервые на нашей памяти тюльчинские предприниматели не стерпели обиду и издевательства над собой, а потребовали вернуть свое, заработанное. В мошеннических схемах они обвинили известную в Тюльчах фирму «Строитель», который оказывал покровительство, по заявлениям пострадавших бизнесменов, тогдашний руководитель исполкома района Рустем Нурулин. В фирме пока все сходит с рук. Предприниматели уверены, что в этой ситуации не обошлось без покровительства, как говорится, сверху. Тем более прослеживается аффилированность этой компании с руководством района. Хоть не явная, но косвенная уж точно. Эту горе-компанию еще в 2011 году создал Рустем Нурулин, ныне руководитель исполкома Тюльчинского района. Тогда, в ноябре 2017 года, когда репортаж вышел в эфир, в программе «7 дней» мало кто из его участников верил, что справедливость восторжествует. Однако сегодня, спустя несколько месяцев, мы можем констатировать, результат есть. Не зря предприниматели заявили о своем возмущении во весь голос. Часть долгов им уже вернули. Кроме того, на этой неделе стало известно, что руководитель исполкома Тюльчинского района Рустем Нурулин покинул свой пост. Совет района объявил конкурс на замещение вакантной должности. Его планируют провести 22 февраля. Гласность чертова в газетах критикуют. Ну? Все. Решил подать заявление. Ухожу в отставку. На этой же неделе был задержан еще один экс-глава исполкома, на этот раз Пестричинского района Азат Валиулин. Бывшего чиновника подозревают в злоупотреблениях полномочиями с раздачей муниципальных земель. Район, напомню, также неоднократно был в зоне критики нашей программы.
Но не только муниципальные служащие в сельских районах попадаются на разного рода махинациях. В Казани не так давно следователи разоблачили незаконную схему по хищению бюджетных средств. Обвинения выдвинуты против экс-начальника отдела муниципального заказа исполкома Казани и бывшего начальника отдела благоустройства Советского района столицы. По версии следствия, злоумышленники разработали целую комбинацию по уводу бюджетных средств, выделяемых на проведение работ по нанесению дорожной разметки. Автобусный полос вообще не видать. Где автобусная полоса, где пешеходный переход, тут вообще ничего не видать. По версии следователей, муниципальные служащие действовали в сговоре с различными аффилированными организациями. Сначала пытались резко снизить цену контракта на электронном аукционе, с помощью подставных фирм вынуждая остальных участников отказаться от торгов. 9,07 была первая цена, была подана, и в 9,08 снижение уже происходит на 46%. То есть за буквально 1,5 минуты стоимость упала на 46%. Это делается цель достигается для чего? Чтобы другие участники, увидев это, что нереально даже цену ставить, ну то есть они в нашем диапазоне находятся, они не ставят ставку. Что и произошло. От лица нескольких аффилированных фирм чиновник и коммерсанты сыграли на торгах таким образом, что победителем 3 аукционов стала строительная организация, возглавляемая одним из обвиняемых. Затем эта якобы строительная компания берет на субподряд реальную фирму, участвовавшую в торгах. Правда, по цене порядка 50% от всей суммы контракта. Можно было побороться, но я еще раз говорю, если бы мы начали бороться, мы бы остались без работы. Без работы, да, и вообще без денег. Обвиняемые заключали также фиктивные договоры с фирмами, которые якобы выполнили часть работ, деньги за которые впоследствии похищались. Общий ущерб государству от всех этих махинаций, заключают следователи, составил около 45 миллионов рублей. Железная дорога и автомобильная дорога должна была... На этой неделе еще один громкий скандал с возможным хищением бюджетных средств имел продолжение. И связан он с бывшим вице-премьером, министром транспорта и дорожного хозяйства Татарстана Владимиром Швецовым. По данным источников интернет-газеты «Реальное время», он, как и его сын с дочерью, попал под подозрение по уголовному делу об афере с уводом имущества ОАО «Пассажирский автотранспортный комбинат» на 60 миллионов рублей. Пока рано делать какие-то далеко идущие выводы, но мы со своей стороны будем внимательно следить за развитием событий вокруг этого дела. А что у вас здесь? Вот и ремонтируем. Не все ладно из серии здравоохранения, о чем мы в нашей программе вместе с активистами Общероссийского народного фронта не раз сигнализировали. В одной из прошлых программ мы рассказали вам об автосервисе, расположенном на территории скорой медицинской помощи в Казани. По нашим данным, соответствующие органы уже обратили внимание на этот факт. Говорили мы и о тревожной ситуации с лекарственным обеспечением льготных категорий граждан в республике. На этой неделе стало известно о задержании заместителя министра здравоохранения республики Елены Шишмаревой. Ее подозревают в том, что она заключала контракты на повышение уровня образования медиков с организациями, в которых сама подрабатывала преподавателем. Следствие продолжается. Меня застукали. Я погиб. Ко мне приходил следователь. Тебя посадят, а ты не воруй. Тимур Бекмурзин, Альбина Минибаева, Ильшат Мухаметов. 7 дней. Еще одна обсуждаемая тема недели. Приволжский районный суд Казани отпустил бывшего председателя правления Татфонбанка Роберта Мусина из СИЗО. Мера пресечения содержания под стражей была заменена на домашний арест. Помнится, что за все время следствия Мусин неоднократно жаловался на ухудшение здоровья, несколько раз получал врачебную помощь и трижды был госпитализирован. Возможно, с этим и было связано изменение меры пресечения. Ранее, еще в декабре прошлого года, следователи по громкому делу о крахе Татфонбанка отмечали, что активная фаза проведения следственных мероприятий уже завершена. Изъята большая часть документов, выявлены дополнительные эпизоды. В ходе расследования в одно производство были объединены 22 уголовных дела. Следователи провели обыски и наложили арест на имущество подозреваемого. Ущерб от действий бывшего главы правления банка, как установило следствие, превышает 50 миллиардов рублей.
После краха Татфонбанка прошел уже год. В течение всего этого года агентство по страхованию вкладов, как конкурсный управляющий, проводило инвентаризацию имущества банка, определяло кредиторов, которые должны получить компенсацию за счет реализации этого имущества. Эта ситуация по-прежнему напряженная и непростая. Активы не покрывают всех обязательств банка перед вкладчиками. Поэтому правительство Татарстана в свое время пошло на создание фонда поддержки пострадавших юридических и физических лиц. Подробности у Эльзиры Юзаевой. Долг в 154 миллиарда рублей и 17 тысяч пострадавших как минимум. Если учесть, что за каждым юридическим лицом, вкладчиком ТФБ, стояли целые коллективы людей, фирм, организаций, компаний, то обманутых в десятки, а может быть и в сотни раз больше. Потому каждая очередная новость становится серьезным поводом для общественных обсуждений. Во время кропотливого анализа банкротного дела юристы Союза пострадавших вкладчиков обнаружили одну весьма любопытную деталь. По словам главы Союза Александры Юмановой, в последние месяцы 2016 года, когда признаки агонии были уже налицо и было понятно, что банк в скором времени пойдет ко дну, Центробанк России со счетов ТФБ списывает более 15 миллиардов рублей. Финансовая организация у банка экстренно потребовала досрочный возврат своих денег. По закону такие операции попадают в ранг сомнительных и могут быть оспорены в суде как сделка с предпочтением. Это когда при банкротстве банк одному кредитору оказывает большее предпочтение, чем остальным. Мы хотим, чтобы Центробанк тоже вернул 15 миллиардов и сам встал в очередь, в третью очередь, как вот мы, юрики, стоим, пусть он встает в третью очередь. Пока только одна такая финансовая операция между ТФБ и Центробанком была признана недействительной. Центробанк в досудебном порядке вернул 57 миллионов рублей в конкурсную массу банка-банкрота. Но стоит понимать, что остальную часть денег ЦБ вряд ли возвратит также в добровольном порядке. Остальные сделки придется уже оспаривать в суде. Это абсолютно безнравственно, это мало того, это незаконно, ведь у нас Центробанк, он кто? Он регулятор, он должен регулировать банковскую деятельность, как, я не знаю, как центральная нервная система регулирует деятельность всех органов в организме человека, да, он отвечает за все, и он, в принципе, видел, если заместитель председателя правления Центробанка в мае делал заявление, он говорил, что мы знаем, что в Татфонбанке проблемы. Мы знаем, что там все тяжело. Дают деньги, дают кредиты, дают банки под санацию, а это опять же вливание денег. Ну, то есть мы считаем, что Центробанк знал и ничего не сделал. И попустительствовал тому, что банк разграбили еще сильнее в последний период, чем это было до этого. Сегодня в ситуации с ТФБ, как говорится, каждый рубль, который можно еще вернуть, на вес золота. Ведь долги перед вкладчиками на десятки миллиардов рублей превышают активы банка. С осени прошлого года в Татарстане работает фонд по поддержке обманутых вкладчиков. Это своеобразная касса взаимопомощи. Пока выплаты пострадавшим идут за счет пожертвований крупных республиканских компаний. В будущем деньги для выплат должны появиться за счет освоения земельного участка площадью 759 гектаров у поселка Аракчино под Казанью. Он уже передан в собственность фонда и после соответствующей подготовки будет распродан инвесторам для застройки. Первый участок в 70 гектаров уже готовят к продаже. 71 гектар – это территория бывшей военной части. Когда-то эти земли принадлежали Министерству обороны. До сих пор участок еще находится за колючей проволокой, но именно его отдали фонду поддержки погорельцев ТФБ. Стартовая стоимость более 1 миллиарда рублей. Но тут будут работать законы рынка. Как говорится, приобретет этот участок тот, кто заплатит больше. Ведь эти деньги так нужны для очередного этапа поддержки пострадавших вкладчиков. По предварительным подсчетам, уже через 1,5-2 года земля начнет приносить прибыль. Фонд уже рассмотрел 2500 заявлений вкладчиков. Через агентство страхования вкладов уже частично выплатил деньги тем, кто стоял в так называемой первой очереди. По закону это физлица, вклад которых был застрахован до 1 400 000 рублей. На втором этапе свои сбережения сможет вернуть льготная категория граждан, физические лица и уже юридические лица, у которых вклад в банке составлял до 500 000 рублей. Цель работы фонда – это
удовлетворить требования все-таки до 90% вкладчиков, вошедших в реестр. Понятно, что республиканское правительство через фонд поддержки вкладчиков какие-то средства направит. Но удовлетворение требований всех кредиторов, я сейчас говорю о кредиторах третьей очереди, о юридических лицах, может быть, что-то им достанется, какие-то суммы, но далеко не 90%. У нас по ТАТ-фонду реестр требований 154 миллиарда. Погасили где-то 10. Да? 10 погасили, я не знаю, дай бог еще 30 погасят. В чем я очень сильно сомневаюсь. Все, 30, 100 с чем-то остается миллиардов. Это очень большая сумма. Конечно, это долгий процесс, он займет очень большое время, но, конечно же, это нас не устраивает. Многие люди остались без жилья. Кто-то всю жизнь, очень много пенсионеров, которые всю жизнь откладывали, и это была такая ощутимая поддержка к их пенсии. Да? Сейчас они остались без всех своих средств, и, конечно, тяжелое положение людей. Конечно же, мы до сих пор верим и рассчитываем на какую-то поддержку властей, что они какой-то выход должны придумать. И все же, по мнению экспертов, все эти выплаты – это пока как капля в море. Буквально на днях АСВ отчиталась о ходе конкурсного производства банков-банкротов Татарстана. Долги перед кредиторами третьей очереди – это юридические лица УТФБ – составляют более 75 миллиардов рублей. Еще 71 миллиард, как минимум, банк должен физическим лицам. Это тем людям, у которых сумма вклада превышала страховку. Многие получили лишь малую часть. Все они ждут, когда смогут вернуть все сполна. И смогут ли? Большой вопрос. Но мы не сдаемся. В процессе банкротства, конечно, вот сейчас АСВ оспаривает много сделок, но не применяет нигде обеспечительных мер. То есть одно дело выиграть, да, а другое дело это взыскать. То есть поэтому у нас есть сомнения о пополнении конкурсной массы, конечно же. Те же, кому удалось все вернуть до копейки, до сих пор не верят в счастливый конец. Мы полезли в долги, но все-таки зарплату выдали сотрудникам. Тем не менее, это было очень неприятно. Долги только в мае отдал. Только в мае отдал долги. Раздал все долги. То есть в мае у меня бизнес вышел уже в плюсы. Эльзира Юзаева и Роман Безменов. 7 дней. Ну и к другой теме, которая сегодня не сходит со страниц газет и экранов телевизоров. В России предвыборная президентская кампания входит в горячую фазу. До главного политического события этого года остается всего 6 недель. На этой неделе Центральная избирательная комиссия страны завершила прием подписей от кандидатов. На следующей неделе, 10 февраля, после проверки документов, Центральная избирательная комиссия должна принять решение о регистрации. Еще немного цифр. К середине избирательной кампании добрались 8 кандидатов. Напомню, первоначально изъявили желание выдвинуть свою кандидатуру 70 россиян. На данную минуту расклад выглядит так. Уже зарегистрированы представители парламентских партий. Это Владимир Жириновский от ЛДПР и Павел Грудинин от КПРФ. После проверки предоставленных подписных листов к ним могут присоединиться еще 6 кандидатов. Сергей Бабурин, Владимир Путин, Ксения Собчак, Максим Сурайкин, Борис Титов, Григорий Явлинский. ВЦИОМ на этой неделе обнародовал данные телефонного опроса, проведенного с 26 по 28 января среди 3000 россиян старше 18 лет. 71% опрошенных сообщили, что точно примут участие в мартовских выборах президента. 10% заявили о потенциальной готовности прийти на избирательные участки, сказав, что скорее примут участие в выборах. Лишь 3% опрошенных заявили, что голосовать не пойдут. С участием в голосовании не определились 11% респондентов. В Татарстане эта неделя также оказалась богата на события. Обо всем подробнее Сергей Темляков. Подушка Ксения. Наш хит продаж. Необычную акцию решила устроить сеть мебельных магазинов в Набережных Челнах. Присвоить мебели имена. По городу появились вот такие информационные растяжки, очень напоминающие избирательный бюллетень. Рекламу на грани фола на неделе активно обсуждали в социальных сетях. В магазине для покупателей 3 эксклюзивных предложения. Совсем недавно буквально приходил мужчина,
заинтересовался именно этой моделькой, увидел нашу рекламу, ну и, соответственно, его очень приятно удивило то, что название Геннадий. Шкаф-купе, который мы предлагаем под именем Вольфыч, большой, качественный. Общий позитив покупки вырос. То есть кто-то приезжает конкретно по рекламе и спрашивает конкретные товары. Кто-то приходит, видя материалы в магазине, начинает улыбаться. Интересно еще одно совпадение. Акция заканчивается 18 марта. На вопрос «почему?» Антон Трусов отвечает: так показало маркетинговое исследование. Интересуемся, не просили ли отменить акцию. Говорит, звонок был. Ксению точно снимайте. Я первое, что сказал, говорю, да вы, говорю, лучше магазин Айгуль, говорю, на остановке, который после 11 алкоголем торгуют, закрывайте. Рекламщики, маркетологи пытаются использовать вот тот информационный фонд, который формирует избирательные кампании, выборы. Но, как мы видим, даже они промахнулись. Даже для них оказалось неожиданно, что кандидатом от КПРФ выступило новое лицо. Руководитель предвыборного штаба Павла Грудинина в Татарстане рассказывает, на неделе прошло расширенное заседание штаба, встречи с населением. Доверенные лица ездили в Уфу на встречу с кандидатом в президенты. Что касается самой агитации, она идет. Мы распространили здесь около 200 тысяч экземпляров информационного бюллетеня. Сейчас распространяются наклейки на автомобили. Мало ли кто какие глупости совершает, и на это все обращать внимание. Так, на акцию сети мебельных магазинов отреагировали в ЛДПР. Руководитель штаба Владимир Сурчилов отмечает, сейчас ведется работа по подготовке наблюдателей. Человек, который хочет быть и участвовать в качестве наблюдателя в избирательном процессе, должен быть нормальный, несудимый, не состоять на учете в психоневрологическом диспансере. В начале недели в Москве Владимир Жириновский в информационном агентстве ТАСС провел пресс-конференцию. Вновь затронул русский вопрос. Преамбулу к новой Конституции изменить. Мы русские и другие народы. Вместо слова мы многонациональный народ. Какой многонациональный? Их 200 народов, так сказать. А где русские? Русских нет вообще. Нигде. Местные языки только по желанию. Один государственный язык русский. На местах, пожалуйста. Можете 5 изучать. Лидер партии «Яблоко» Григорий Явлинский на этой неделе сдал подписи в ЦИК. В республике собрали более 3000 автографов, заявили в штабе кандидата в Казани. Доверенных лиц у Явлинского в Татарстане на данный момент 3. Сейчас мы готовим реестр наших сборщиков с телефонами для отправки им благодарности из Москвы. В казанском штабе Ксении Собчак приступили к поиску волонтеров. Решение снять свою кандидатуру с предвыборной гонки далось мне нелегко. В среду уроженка Казани, глава Национального родительского комитета Ирина Волынец сняла свою кандидатуру в президенты России в пользу Владимира Путина. Мы связались с ней по скайпу. Она сейчас находится в Москве. Президент дал понять, особенно в последнее время, что фокус государственной поддержки семей с детьми будет настроен, что сегодня семья наконец-то получит системную поддержку. Еще из новостей этой недели большая пресс-конференция председателя ЦИК Татарстана Мидхата Шагиахметова. Речь шла о новшестве для избирателей. 31 января начался прием заявлений. По новому порядку есть возможность и подать заявление через единый госпортал. Новшество пришло на смену голосования по подкрепительным удостоверениям. Помимо личного кабинета на портале госуслуг, заявления примут в многофункциональных центрах, а начиная с 25 февраля в любой участковой избирательной комиссии. С собой необходимо взять паспорт. Хочу поблагодарить еще раз тех, кто собрался в этом зале. Во вторник, 30 января, Владимир Путин в Москве встречался с доверенными лицами. Участниками встречи стали 7 представителей из Татарстана. Эксперты-политологи нашей программы отмечают, институт доверенных лиц приобретает огромное значение. Такое впервые. Это специфика нынешней избирательной кампании. Зрителям очень интересны детали. Да, вот в части вопросов был, например, это опыт республики. У нас, вы прекрасно помните, когда было изменение законодательства, когда были отменены медицинские вытрезвители. И у нас в стране плачевная ситуация в части смертности от алкоголизма и смертности от того, что в пьяном виде люди замерзают на улицах. Понятно, это не в разрезе Татарстана цифр, да, всей страны. И в республике были наработаны определенные действия, чтобы эту систему выстроить.
В штабе Владимира Путина в Казани в понедельник мы встретили Рушанью Бельгельдееву. С этого дня она координирует работу с обращениями граждан. Напомню, партия «Справедливая Россия» поддержала выдвижение Владимира Путина. Всего по России 11 300 человек заявилось, и 400 человек и даже из разных регионов к нам в Татарстан, в наш штаб. Я не мог не прийти, я дзюдоист. В пятницу в штабе стартовали собеседования с кандидатами-волонтеры. В Татарстане планируют отобрать порядка 50 помощников. Руслан Шагибеддинов, известный спортивный и общественный деятель, здесь тоже на общих основаниях. Я сам в отставке офицер силовых структур, дзюдо занимаюсь с детства. Путин мне близок, скажем так, всей душой, всем сердцем. Юлия Манина, аспирантка КФУ, говорит, решила вновь попробовать силы. Волонтером была на универсиаде в 2013 году. Для меня, как для активного гражданина нашей страны, для человека, который действительно может себя назвать патриотом, такой возможности упускать нельзя. Если все будет двигаться именно как сейчас, я думаю, что санкции и так далее имеют только информационный повод. Скорее всего, эти вещи не повлияют непосредственно на кампанию, поэтому она, скорее всего, пройдет в один тур. Известный в Татарстане политолог Андрей Большаков отмечает, социологи на предстоящих выборах прогнозируют явку в 71%. Доктор политических наук приводит последние данные опросов ЦИОМ. Респондентам задавали вопрос, за кого бы вы проголосовали, если бы президентские выборы проходили в это воскресенье. Около 70% заявили, что готовы проголосовать за Владимира Путина. На втором месте в рейтинге Павел Грудинин. Его готовы поддержать 7,2% опрошенных. Интересуемся про рейтинг в разрезе Татарстана. Да, мы здесь, наверное, немногим отличаемся от других регионов, да, потому что у нас позиции Путина очень сильны. Но вот последние цифры, которые мы мерили в декабре 2017 года, они давали где-то 80-82%. Сергей Темляков, Андрей Мохов и Роман Безменов. 7 дней. Мы продолжим программу через пару минут. Смотрите после рекламы. Если, не дай бог, что-то случится, конечно, все как муравьи начнут бегать. Рассадники криминала. Чем так опасны заброшенные здания в черте города? Президент Татарстана Рустам Минниханов встретился с 5 татарстанцами, с теми, кто будет представлять республику в финале Всероссийского конкурса управленцев «Лидеры России». Рустам Минниханов пожелал успехов в заключительном этапе, который стартует 6 февраля в Сочи. На этой неделе состоялось расширенное заседание Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям «Татмедиа». На заседании подвели итоги работы за 2017 год и определились задачами на 2018. Руководитель аппарата президента Татарстана в выступлении заострил внимание на телеграм-каналах, которые подменяют факты домыслами. Особо одиозные каналы, разжигающие обстановку нетерпимости в обществе, попадают под пристальное внимание правоохранительных органов. Уже сегодня есть возможности для определения их авторов, сказал Асгат Сафаров. Председатель Госсовета Татарстана Фарид Мухаммедшин принял участие в итоговой коллегии Министерства юстиции Татарстана, на которой подвели итоги работы ведомства за 2017 год. Рустам Минниханов и министр связи и массовых коммуникаций страны Николай Никифоров на территории международного аэропорта Казань открыли логистический почтовый центр. Современное оборудование позволяет обрабатывать более 1 миллиона почтовых отправлений в сутки, в том числе более 150 тысяч посылок и международных мелких пакетов. Позже Рустам Минниханов и Николай Никифоров приняли участие в коллегии Министерства связи Татарстана. В пятницу Рустам Минниханов представил коллективу Казанского вертолетного завода нового руководителя. Новым генеральным директором предприятия назначен Юрий Пустовгаров. Ранее он занимал пост управляющего директора Кумертауского авиационного производственного предприятия. Вадим Легай назначен на должность заместителя генерального директора холдинга «Вертолеты России» по инфраструктурному развитию. В пятницу в 6 часов вечера по инициативе муфтия Камиля Хазрата Самигуллина был дан старт новому проекту. Теперь изучить татарский язык, и причем бесплатно, можно в 5 мухтасибатах – в Альметьевском, Зеленодольском, Набережно-Челнинском, Нижнекамском и Елабужском, в Казани в 5 мечетях и в Российско-Исламском институте.
Во-первых, наверное, потому что надо изучать татарский язык. Рима Юсупова записалась на курсы в числе первых. Рассказывает, родилась в Свердловской области. Туда из Сабинского района переехали ее родители. 4 года назад семья приняла решение вернуться жить обратно в Татарстан. Рима – экскурсовод, поэтому подчеркивает и второй плюс. В курс включена история татар и основы ислама. Несмотря на то, что я экскурсовод, работаю с этой темой, но все равно думаю, что что-то я услышу для себя новое, интересное, нужное. Автор учебника Рафиля Гимазова отмечает, учебное пособие с коллегами подготовили в сжатые сроки всего за 2 месяца. Курс рассчитан на 36 часов. Ученики изучат порядка 200 новых слов. Основной упор сделан не на грамматику, а на то, чтобы обучить говорить, понимать и выражать свои мысли. Цель была такова, чтобы люди, пришедшие в мечеть, могли понять лексику, те вагазы, которые будут читать во время пятничных и праздничных проповедей. На курсы в республике уже записались порядка 600 человек. Запись продолжается. Основы ислама преподают наши преподаватели татарского языка. Мы у нас здесь работали с Всемирным конгрессом татар. Они предоставляли. Сейчас с Федеральным университетом мы будем сотрудничать. Продолжаем программу «7 дней». Взгляните вот на эту картину. Что перед нами? Вы скажете, ничего особенного. Обычное недостроенное заброшенное здание, каких миллион. Если вы и замечаете его вообще, проходя мимо, то, скорее всего, думаете лишь о том, что вот, мол, сколько денег безвозвратно закопано в землю. Так и есть. Но представьте, что вот такой недострой находится прямо в вашем дворе. И дело тут совсем не в виде из окна. Эти здания, которые годами и десятилетиями портят пейзаж, как правило, никем не охраняются. И доступ в них абсолютно свободен. Представляете, какой это рай в кавычках для молодежи и буквально ад для жителей близлежащих домов. Вот об этом и пойдет сегодня речь. Мы с вами привыкли думать, что вот такие недостроенные, заброшенные здания не живые, необитаемые. Ну, они же заброшенные, значит, никому не нужны, правильно? Что здесь делать? Разве что какие-нибудь триллеры или фильмы ужасов, может быть, снимать. Но в том-то и дело, что каждое из таких вот заброшенных зданий – это практически родной дом для многих категорий нашего населения, для молодежи, для детей, начиная с самого юного возраста. Даже не все взрослые обходят такие здания стороной. Вот это здание на улице Толстого в Казани, как видите, законсервировано. Попасть сюда практически невозможно, но это фактически единичный случай из тех, что мы видели на этой неделе. В Казань мы еще вернемся. Давайте сразу обратим внимание на главного героя нашего повествования. Это обычный с виду двор на улице Кул-Гали в Набережных Челнах. Необычным делает его вот это уродливое строение прямо посередине двора. 12 лет назад каждый здесь был просто счастлив. Это ж подземная парковка. Почти достроенная, но вдруг замороженная и покинутая всеми. 12 лет, как про это строение никто не вспоминает. Кроме самих жителей, конечно, насмотрелись за эти 12 лет уже многого. Ладно, превратили в туалет, это полбеды. Страшно, страшно. Один раз здесь бутылки кидали, да, вот, ну это не на камеру будет сказано. Орет мужик, эй, что вы там делаете? Они его послали куда подальше на 3 буквы, и все. Кирпичи кидают, вот здесь машины же паркуют. Сколько раз уже, сейчас уже не стараются весной, летом не ставить. Молодежь прыгает с гаражей на капот машины, и им весело так. Это растление малолетних здесь происходит. Наркотики тоже. Самое настоящее растление малолетних идет. Вот. И здесь постоянно, сейчас вот зима, сейчас поменьше собирают, но каждое утро перед школой дети подходят сюда, пьют, курят. Пиво пьют, курят, видимо, колются, или я не знаю, что это постоянно, это ежедневно. Вечером здесь проходить очень опасно. Я вот отсюда боюсь ходить.
Заброшенный паркинг стоит аккурат при входе на детскую площадку. Ребенок, естественно, мимо не пройдет. И что он увидит внутри? Тут подвал, тут гараж, вход в гараж. Ну, вроде видно, да, что не используется, но как бы обжит, да? Ну, обжит кем? Антисоциальными элементами, которые здесь уже захламили все. Здесь уже есть подсобные помещения, санузлы, кафелем обделаны. Здесь, соответственно, электрощитовая комната, ящик стоит. Вот еще какое-то подсобное, да, помещение. Здесь был пожар. Вот, пожалуйста, элементы возгорания. Тут по-хорошему горело. Активисты Общероссийского народного фронта проблемой этой заняты давно, и ими найдены десятки подобных объектов. Замораживание строительства обязано сопровождаться консервацией объекта, таков закон. То есть доступ сюда должен быть закрыт, заколочен, замурован, как угодно, но не так. Можно было и снести, но для этого конкретного паркинга вполне можно и хозяина найти. В принципе, в хорошие руки отдать. Объект законченный. Дать хозяину, как говорится, здесь обустроить все. И будем от жильцов только благодарности слушать на протяжении долгого времени. Потому что 12 лет это все стоит, но в таком состоянии. А ведь то, что мы видим, лишь полбеды. В том же самом дворе, прямо напротив одного долгостроя, еще один. Торговый центр. Так предполагалось много лет назад. Сегодня это еще одно место для тайных встреч и сомнительных посиделок. Еще одно явно обжитое место. Всеми от мала до велика. Сейчас, так как холодно, их здесь уже нет никого. Тут туалет, окна выбиты. Дети рисуют, опять же таки, тут же присутствует графика детская на стенах. Так что здесь, в принципе, как проходной двор. Сейчас пока морозы, видимо, ушли в теплотрассы. А ведь то, что представляет угрозу для детей, могло бы стать раем для них. Так, во всяком случае, считают жители. Детей в комплексе, не только в нашем, на каждом этаже по 4, по 6 детей на каждом этаже. Это вот посчитайте, 60-й комплекс, ни одного детского учреждения нет. Простаивает такое здание. Ну, хотелось бы найти, чтобы кто-то вложился, действительно, сделал для города доброе дело. Здание отремонтировали, пустили в эксплуатацию. Опасность подстерегает нас на каждом шагу. В соседнем Нижнекамске на одном только пятачке радиусом в 200 метров мы обнаружили сразу 2 огромных скелета. Вот это, например, детский сад. В объект, несущий явную угрозу, вход, что называется, бесплатный. В нежилом доме по соседству не закрыта даже шахта лифта. Где происходит большая часть преступлений в молодежной среде, от наркомании до изнасилований? Здесь. Это происходит не только в Нижнекамске, в Набережных Челнах, в Казани, в Зеленодольске, возможно, и в других городах. Но мы охватили на сегодняшний день только Казань, Зеленодольск, Челны, Нижнекамск. И то, что мы видим, десятки объектов, то, что мы видим, это недопустимо. И с этим мы будем бороться. В Казани заброшенных зданий, конечно, тоже не счесть. Вот, что называется, из последнего. Закрытое здание клинико-диагностического центра на улице Копылова. Казалось бы, действительно закрытое. Вход заколочен, туда не попасть. Но мы с вами можем пройти буквально несколько метров. И вот он вам, пожалуйста, еще один вход. Причем вход, который, как видим, пользуется достаточно большим спросом. Здесь недалеко техникум, студенты. И это один из многих входов. Ничего не закрыто, ничего не заколочено, ничего не законсервировано. Все это то, что не скроешь. Все эти наши долгострои, те самые чемоданы без ручки. И если уж так жалко отдавать, господа, ну прикройте хотя бы этот срам. К тому же закон не просит, он требует. Ну, что ждет наша власть? Смертность ждет. Если, не дай бог, что-то случится, конечно, все как муравьи начнут бегать. Но они этого ждут. Михаил Любимов и Андрей Мохов. 7 дней.
Сейчас главный вопрос, как закрыть путь прежде всего детям, подросткам в эти заброшенные долгострои, потенциальные рассадники криминала. Но это сейчас. Не вечно же им так стоять. Сразу возникает другой вопрос. Как их использовать дальше? Вариантов может быть несколько. Мы видим, даже по репортажу, люди сами заинтересованы что-то предложить городу. Не хочу навязывать свою точку зрения, но, по-моему, есть совершенно очевидные решения. Тот же подростковый клуб. Мы же сразу убиваем двух зайцев. Уводим детей с улицы и предлагаем им замечательную альтернативу. А для родителей какое подспорье? Уютный, красивый детский клуб в шаговой доступности от дома. К слову, они и сегодня работают, эти учреждения. И как работают? Сотни коммерческих детских клубов, студий и центров, которые открылись только в Казани за последние 3 года. И все они востребованы как никогда. И это при серьезных финансовых затратах со стороны родителей. Между тем, в столице работают 57 подростковых клубов объединения «Подросток». Они уже финансируются из муниципального бюджета. В них занимаются 12 тысяч детей и подростков. Больше всего клубов в Новосавиновском, Приволжском, Московском районах Казани. В этом году подростку исполняется 30 лет. Как изменились подросток и подростки за эти годы? Репортаж Светланы Спириной. Старая конструкция. Примерно начало 2000-х. На ней летали еще до меня. И, к сожалению, вот поломали. Владу 13 лет, и он уже определился с мечтой – будет пилотом истребителя. Азы профессии постигает на авиамоделировании. Это один из самых старых и востребованных детьми кружков. Так было всегда, даже 30 лет назад, когда в Казани только создавалось объединение «Подросток». В клубе «Авангард» увлеченных небом более 60 детей и подростков. Ракеты Артем называет прошлым веком и сегодня корпит над новой моделью самолета. Полукопия модели МиГ-3, истребителя советских времен. Ты готовишь ее для какого-то выступления? Для соревнований. Суть всего направления, чтобы они научились своими руками не какие-то покупные самолеты запускать, а своими руками делать модель от начала и до конца и запускать ее в воздух, чтобы она летела. Антон – кандидат биологических наук. Авиамоделированием увлекся в институте, а теперь помогает таким же, как он, когда-то подросткам. Мы делали ракеты из пластиковых бутылок. Максимум, что мы делали на тот момент. Сейчас, если брать наше время, то это большая разница, небо и земля. То, что, в принципе, с этого кружка можно пойти спокойно учиться в институт КАИ. Открытие первых подростковых клубов состоялось в 1988 году, в годы казанского феномена, когда детей нужно было отвлечь и увлечь. Задачи и сегодня стоят все те же. 100 так называемых трудных подростков занимаются в объединении в этом году. Впрочем, педагоги почти не сомневаются, что трудности эти временные. 17 детей уже сняли с учета полиции. За 30 лет удалось сохранить самое лучшее. Это сильнейший педагогический состав. Все клубы находятся в шаговой доступности, занятия бесплатные. Это сегодня является главным преимуществом в конкуренции с многочисленными коммерческими школами и студиями на рынке детского образования. По программе президента, по программе капитального ремонта было за последних 3 года отремонтировано 16 подростковых клубов общей стоимостью более 125 миллионов рублей. Нам, конечно же, позволило в первую очередь это финансирование привести в нормы наши помещения, то есть создать запасные выходы, установить системы, в том числе и видеонаблюдения, и пожарной безопасности. И наши клубы на данный момент соответствуют всем требованиям. Клуб «Авангард» сегодня авангард всего объединения «Подросток». После ремонта учеников стало больше на 200 человек. В этом юбилейном году масштабные преобразования коснутся еще 8 клубов. Рассказывать об удобстве и стиле не будем. Достаточно посмотреть на эти пандусы для людей с ограниченными возможностями. И становится все понятно. Это не только требования надзорных органов, это необходимость. Проще, вот вы сидите, да, сели. Неловко? Да. Неловко. Правильно? Ну, понятно. Вот. Знакомьтесь, «Добрый театр». Подросток выиграл грант Росмолодежи. На очереди еще 25 идей, что тоже ждут финансового одобрения на российском уровне. Театр этот уникальный. В студии занимаются и дети с ограниченными возможностями. Да, уникальность в том, что мы работаем с детьми, которых не было возможности до этого получить такое вот, так скажем, образование. Да, то есть помимо актерских навыков, я очень надеюсь, что им это еще и в жизни пригодится. Рузаль окончил Казанское театральное училище. На Шекспира замахнуться планирует через пару лет. А вот начнут с итальянской классической драматургии. В силу своих особенностей мы не везде можем принимать участие, а здесь нас пригласили, мы очень рады. Моему ребенку здесь очень нравится, здесь вот инклюзия в полном ее
представления. Мы общаемся с обычными детками. Изменения, что произошли за 30 лет, коснулись и названий клубов. Вызов времени принят. Так электрон стал кедами, факел талантикой, Прометей пазлами, ракета оранжевым настроением, молодая гвардия идея микс, новые клубы назвали лимонад и витамин. Но меняются не просто названия, меняется содержание и направление работы. Вот матрешки из папье-маше из 90-х. Они соседствуют со станками ЧПУ. Между ними МИГ, что и называется жизнь. Сегодня огромный интерес к робототехнике и 3D-моделированию. Считалось, что это под силу 12-летним подросткам. Новое поколение стереотипы разбило напрочь. Восьмилетки уже легко создают модели. Родиону 14 лет. До клубной жизни жил в домашнем компьютере. Играл и занимался, но собственных знаний уже не хватало. Я стал ходить в сентябре, выбрал потому, что мне очень нравится создавать что-нибудь на компьютере. Вот, я думаю, мне пригодится это в жизни. А кем ты себя раньше? Программистом. 3D-технология внедряется во все новые сферы жизни человека, такие как строительство, медицина, архитектура и многие другие отрасли. И освоение этой специальности с ранних лет – это, естественно, хороший вклад в развитие ребенка. Кто играет в компьютерные игры даже дома, то у них лучше получается. Как бы это плохо не было, с одной стороны. В числе востребованных кружков все так же изо, дзюдо, вокал, футбол. Среди новых капоэра, йога, английский язык и черлидинг. Хореография, старейшее направление, сегодня тоже бьет рекорды по посещаемости. Популярные танцевальные телевизионные проекты тому виной. В клубе «Арена», одной из самых больших в Казани, танцы тоже в лидерах. Сколько лет ты уже здесь занимаешься? 2. 2 года занимаешься. А чем ты занимаешься и что тебе в этом нравится? Я хожу на хореографию, и мне это нравится. Студия «Инфанта» – лауреат международных конкурсов. И к ее руководителю Марии Шапигулиной ученики едут со всей Казани. Во-первых, территориально близко, а во-вторых, как сарафанное радио услышали про Марию Нарбековну, что она очень сильный педагог. Почему не создает собственную школу танцев при таком личном рейтинге, Мария отвечает так. Если честно, я не хочу куда-то уводить детей, потому что и им уже приятен сама атмосфера, которая проходит в подростке. В подростке очень много мероприятий, которые направлены именно на развитие ребенка, на развитие детей. То есть я не вижу смысла что-то менять, если здесь детям хорошо. Светлана Смирнова – тренер по карате. В подростковых клубах работает более 15 лет и покидать дом не собирается. Этот вид спорта никогда не терял популярности. Сейчас все капитально, кардинально изменилось. Сейчас такая база хорошая, сейчас такие условия. У нас есть татами, о котором мы мечтать не могли, занимаясь на деревянных полах. Различные степнеры для работы, возможность выезжать на соревнования. Женщина-тренер. Тебя это не смущает? Нет. Главное, что меня научил, и я научился биться. Чего хочешь достичь? Победить Россию. Чемпионат России победить. Амбиции и тренерские, и детские, кстати, не смущают. Сегодня система подростковых клубов не просто досуг, а позволяет фактически получить профессиональное образование и быть лучшим не только в России. Наш коллектив лауреат международных и всероссийских конкурсов. В прошлом году мы выиграли Кубок России. Готовимся сейчас к чемпионату мира. Делаем небольшую музыкальную постановку для чемпионата мира. Ольга Смирнова 23 года работает в подростке. Файруза Сафрагалиева, педагог по вокалу, пришла сюда недавно и мечтает создать эстрадную группу в этом самом отдаленном подростковом клубе «Ритм», единственном в поселке Северный. Мы берем абсолютно всех и со всеми занимаемся, чтобы у каждого, у кого есть желание, мог себя проявить в творческой жизни. Важно, что вот для жителей данного микрорайона в шаговой доступности можно посещать бесплатные кружки, развиваться, то есть ребенок после школы, ему есть чем заняться, это очень важно. Сюда действительно может прийти каждый. Подростковые клубы в свое 30-летие меняют формат, сохраняя основы, становятся открытыми пространствами для людей всех возрастов и идей любого уровня, от выставки кактусов до соревнований кошек, чтобы свет в окнах горел с раннего утра и до позднего вечера. В честь своего 30-летия объединение «Подросток» запускает флешмоб под названием «Здесь был я». И даже для этого нашлась старинная доска от 11 января 1992 года. Что ж, свою надпись здесь оставим и мы. Светлана Спирина, кружок «Юный фотограф», и Роман Безменов, секция борьбы, 7 дней. Ну и в завершение. На этой неделе страна отметила большой юбилей. 2 февраля отмечается День воинской славы России, день разгрома советскими войсками немецко-фашистских войск в Сталинградской битве.
75 лет прошло с того памятного дня. Не мне вам рассказывать, какое колоссальное значение имели эти 200 героических дней обороны Сталинграда. Именно Сталинградская битва поделила ту войну на «до» и «после». После побед у немцев уже не было, было лишь отступление. Сталинградским кошмаром назвали это сражение в Германии, где впервые в 1943 году был объявлен всеобщий траур. Вот он, символ нашей победы под Сталинградом, всемирно известный символ. А вот еще один символ нашей победы. Этого человека, возможно, узнает не каждый из вас. Героев Сталинграда среди наших земляков немало. Многие живы и поныне, но имя этого человека стоит все же особняком. Перед вами Гани Бекинович Сафиуллин, генерал-лейтенант, герой Советского Союза, герой Сталинграда, наш земляк. Его вклад в разгром немецко-фашистских войск в Сталинградской битве сложно переоценить. Мы не сможем сегодня вспомнить обо всех героях, но об этом человеке вспомнить мы просто обязаны. Помним ли мы достаточно? Об этом Михаил Любимов. Стремительным наступлением, повернутым фронтом дивизии 18 января 1943 года была прорвана последняя укрепленная позиция противника перед Сталинградом. На участке Воропонова и до подхода к самому Сталинграду дивизия полностью разгромила 371-ю пехотную дивизию немцев. Захватила в плен штаб этой дивизии во главе с генералом фон Дреппе и полностью освободила Ворошиловский район города Сталинграда. Это слова самого генерала. Это его автобиография. Личное дело героя Советского Союза Гани Сафиуллина хранится сегодня в Музее Великой Отечественной войны в Казанском Кремле. Автобиографию героя полностью подтверждают благодарности, характеристики, многочисленные наградные листы. 38-я дивизия генерала Сафиуллина прославила себя именно под Сталинградом. Это она прорывала последние укрепления врага на подходе к городу, она захватывала штабы и освобождала целые районы. Именно Сафиуллин начал наступление ночью, за что его ценили солдаты. Он не гнал их на пулеметы днем и не заставлял орать «Ура! Вот он, я, стреляй сюда!». У него все основные операции происходили мелкими группками ночью и брали как именно, как правило, спящими немцев. Личных вещей осталось немного. В Музее войны есть вот этот китель. Он настоящий, личный. Есть и еще один, вот он. Он находится в фондах Национального музея республики с 1974 года. Был передан вдовой почти сразу после смерти героя. Героев много, но такой вот у нас генерал. Один, и тем более такой полный комплект наград, это тоже уникальная коллекция. Орден Суворова второй степени, это как раз 43-й, это за Сталинград. Здесь же, конечно, и звезда героя, и медаль за оборону Сталинграда. Высочайшие награды страны. А из самого редкого и уникального, пожалуй, вот это. Это орден Британской империи, пожалованный Гани Сафиуллину самим королем Георгом VI. Принимая во внимание и оценивая ваши услуги в управлении воинским соединением, представляю вас к почетной награде Ордену Превосходительства Британской империи. И подпись? Подпись Георг VI. Говорят, героями не рождаются, героями становятся. Но ведь и герои где-то рождаются, и место, где они рождаются, во многом формирует их. Наверное, это замечательный факт, что будущий герой Советского Союза Гани Бекинович Сафиуллин родился не в Казани. В таком случае, возможно, он бы и не стал героем. И, во-вторых, в этом случае, наверное, 99% его земляков вряд ли что-либо знали о его славном жизненном пути. Слава Богу, что Гани Сафиуллин родился здесь, в деревне Старый Кишит Арского района. А значит, в нашей республике есть хотя бы один населенный пункт, где каждый житель прекрасно знает об этом человеке, знает во всех подробностях и делает все, чтобы его имя осталось в веках.
не так давно в деревне Старый Кишит открылся вот этот музей-усадьба героя Советского Союза генерала Сафиуллина. Ценность этого музея в том, что стоит он на том самом месте, где когда-то стоял родной дом Гани Сафиуллина, дом, где родился герой. Ценность его еще и в том, что он никогда не пустует. Призывников перед отправкой везут именно сюда. Студентов местных колледжей также привезут сюда обязательно. И мимо не проедешь даже. Повсюду, на трассах, на проселочных дорогах, указатели через каждые 100 метров. Этот музей не для галочки. Когда молодые приходят к нам сюда в музей, смотрят, и глядя только на эти пробитые каски, да, на эти котелки, которые насквозь пробиты, можно видеть, какое страшное сражение там происходило и какие жертвы принес советский народ вот именно в годы войны, особенно вот на этом сражении. Почему вот человек вышел из этой деревни, да, и стал героем? Просто так ничего не происходит, правильно, да? Та вода, которую он пьет здесь, та земля, по которой ходит, те люди, которые общаются, испытания, они все формировали личность героя, я считаю. И все должны знать об этом. Здесь, в Арском районе, еще есть с кем поговорить о великом человеке. О том, как будущий герой в 20 лет остался сиротой, покинул отчий дом и вернулся сюда только после войны. Вернулся, кстати, в Казань, где и прожил до самой своей смерти в 1973-м. Гани Сафиуллин стоял у истоков ветеранского движения в городе, а жил он вот здесь, в центре города, рядом с Фуксовским садом. Здесь жил герой Сталинграда, а впоследствии Днепра, дважды раненый и дошедший до Праги со своим уже гвардейским корпусом герой Советского Союза генерал-лейтенант Гани Сафиуллин. Вот, что мы ожидали увидеть здесь. Но нет даже таблички на доме. Единственный памятник на Арском кладбище, надгробный. Слава богу, одно из предприятий Казани, как раз то, что организовало музей на родине героя, следит и за местом его захоронения. Сюда же имеют возможность прийти и родственники Гани Сафиуллина. У вас нет какой-то вот обиды, что, ну, не то чтобы даже памятника нет Гани Сафиуллину в городе, ну, даже таблички вот нет, даже элементарно на доме, где он жил? Очень даже обидно, конечно. Было бы хотя бы в Казани, центре столицы Татарстана, был какой-то музей или памятник даже, потому что это такие люди, они никогда не должны забываться. Они очень много сделали для Родины, взамен получаясь ничего. Ладно, слава богу, вот хоть улица названа. Мы на улице Сафиуллина находимся. Вы знаете, кто такой Сафиуллин был? Нет, не знаю, к сожалению. Сафиуллина? Нет. Не слышали ни разу? Ну, слышала, но вспомнить не могу сейчас. Живете здесь, да? Нет, живу не здесь. Улица Сафиуллина в городе Казани названа в честь легендарного героя Советского Союза генерала Гани Бекиновича Сафиуллина. Ну, разумеется, мы и не ожидали, и не могли ожидать, что большая часть тех людей, которых мы встретили здесь, на этой улице, расскажут нам о том, в честь кого она была когда-то названа. Можно, конечно, осуждать этих людей, а можно осудить и тех людей, которые называли, например, так улицу когда-то. Мне кажется, если бы эту улицу назвали в свое время не улицей Сафиуллина просто, а улицей Гани Сафиуллина, улицей генерала Сафиуллина, улицей героя Сафиуллина, то, наверное, значительно большее количество людей начали бы обращать внимание на то, что написано вот на этих самых табличках. А значит, и слово «Сталинград», «Сталинградская битва» в конечном счете стали бы значительно ближе каждому из нас. И вот почему мне кажется, что только сейчас наступает время, когда рассекречиваются эти документы на сайтах в интернете, в архивах, когда мы наконец-то можем поименно, с фактами, с цифрами в руках, наконец-то оценить вклад наших земляков, в частности. Нынешнее поколение – это первое поколение историков, которому предстоит написать историю Второй мировой и Великой Отечественной в ее полном виде. Вернуть нам эту историю? Да. 75 лет спустя. Мужество, говорил писатель Николай Островский, рождается в борьбе.
Вы, ребята, должны горячо любить свою родину, свой народ. Ребята, учитесь и трудитесь хорошо. Учеба и труд – это знание, это счастье и победа. Михаил Любимов, Хамид Шамсеев и Андрей Мохов. 7 дней. Это все, о чем мы хотели рассказать вам сегодня. Мирного вам неба над головой, счастья, добра и всего наилучшего. С вами была программа «7 дней». Я Тимур Бекмурзин. Встретимся через неделю. Здравствуйте! Вы смотрите прогноз погоды на ближайшие 7 дней. В студии Маргарита Павлушина. В начале предстоящей недели в республике ожидается довольно теплая погода для этих дней февраля. Правда, в среду температуры уже начнут понижаться, временами ожидаются осадки. По данным сервиса Яндекс.Погода, на северо-востоке республики в понедельник и во вторник до 2 градусов мороза пройдет снег. В среду уже минус 10 и тоже ожидаются осадки. В пятницу будет преимущественно ясно, а на выходных температура воздуха составит до 11 градусов мороза. На юго-востоке республики немного холоднее. В понедельник и вторник до минус 4. В среду ожидается резкое похолодание и морозы продержатся до конца недели. В центре Татарстана ожидается облачная и снежная погода всю неделю. Если в понедельник около 0 градусов, во вторник минус 1, то в среду уже до минус 11. На выходных температура воздуха составит до 12 градусов мороза. На юго-западе республики в понедельник плюс 1 градус, во вторник минус 2. В среду температуры начнут понижаться и составят уже минус 10 градусов. Снежная и умеренно морозная погода продержится до конца недели. На северо-западе республики, а также в столице Татарстана похожая картина. В первой половине недели довольно тепло, до плюс 1. В среду подморозит до минус 11. Осадки будут наблюдаться каждый день. Более подробный прогноз погоды смотрите каждый день на ТНВ. До свидания.